Как мы дрова покупали. Невыносимо давно мы с мужем были начинающими мещанами, купили первую в нашей жизни дачу в Ебенях, а вместе с ней свой первый камин. К первому в нашей жизни камину требовалось купить первые в нашей жизни дрова. Казалось бы, что может быть проще, если у тебя есть решимость, деньги и место под поленницу. Тем более, на столбе рядом с домом висело объявление «Дрова качественные с доставкой, Иван». Муж набрал номер и максимально опытным голосом сказал, что нам нужны красивые дрова для камина. «Сколько?» — равнодушно уточнил Иван, ничему не удивившись. Ответил муж. Представление о единицах измерения дров мы имели очень примерное, штук. Кубов, запрезирал нас Иван. Похоже, мы у Ивана были не первые лохи с поштучными дровами, и как специалист он давно выгорел и хочет водки. Кубометр дров звучало довольно компактно, чисто интуитивно это было штук 10-12 дровин. То есть, пару раз затопить, несерьезно. 5 кубов, уверенно сказал муж. Сколько? Опять очень презрительно удивился Иван. Подумал муж, наверное, это так ничтожно мало, что уважаемые люди в нашей Ебене столько не повезут. 10. Неуверенно переспросил муж у Ивана, как будто это должен был решить он. Вы уверены? Свысока уточнил Иван с интонацией «Господи, опять 2 раза бегать». Ладно, давайте 15. Муж не привык, чтобы его считали человеком, неспособным купить своей бабе приемлемое количество качественных дров. Но учтите, у меня грузчик заболел. Я такое количество только до участка доставляю, процедил Иван напоследок и назначил день доставки. А так как муж был молод и атлетичен, это тоже не вызвало вопросов. Подумаешь, за полчаса такое количество перекидать. В день доставки дров погода испортилась. Похолодало, пошел ледяной дождь, задул полярный ветер. Хорошо, что мы заранее дров заказали, подумали мы, как раз сегодня, в такую мерзость, разожжем новыми дровами наш новый камин и выпьем вина. В этот момент на улице раздался рев чего-то крупнотоннажного. На узкой дорожке дачного поселка трудно маневрировал гигантский КАМАЗ с огромным прицепом, и в них лежало немыслимое количество дров с немыслимой горкой. Видимо, они развозят несколько заказов сразу, подумали мы. Интересно, как из этой кучи будут отсчитывать наши компактные 15 кубометров, подумали мы. Как бы ни обвесили, подозрительно подумали мы и пошли встречать наши первые дрова. Куда выгружать? Меланхолично спросил Иван. Сюда. Показал муж на небольшой участок между луж. Тогда отойдите, сказал Иван и вывалил нам на забор все содержимое прицепа. Отойдите дальше. Скомандовал Иван и вывалил рядом еще одно гигантское содержимое КАМАЗа. А 3 куба не влезло, позже довезу. Вы пока это уложите, ха-ха-ха, кретины городские, сказал Иван и уехал в дождь и тьму. А мы остались наедине с 2 дровяными джамалунгмами. На вид размеры куч немного превышали размеры нашей дачи. Где-то тоскливо завыла собака, но, возможно, это был кто-то из нас, в темноте было не видно. Из тумана и мороси проявилась вкрадчивая соседская личность фуфайки, очень интересующаяся, а чьи это дрова, а вдруг они ничьи. Наши. Жадно гавкнули мы и принялись таскать бесконечную древесину, аккуратно раскладывая ее по дровнику, веранде, беседке, сараю, бане и в конце концов просто по любым горизонтальным поверхностям участка. Куда ни посмотри, везде были аккуратные качественные дрова. Как будто бы мы что-то узнали про конец цивилизации и захотели прожить чуть подольше, чем все. Вина, конечно же, в этот вечер не выпил никто. И в следующий, кстати, тоже. Неопытные мещане обретали незабываемый опыт по переносу и укладке дров под дождем и бдительным взглядом соседей, ждущих, когда же мы уже уснем, чтобы добыть немного дров себе. К счастью, жадность – лучший мотиватор. Через 10 лет мы продавали эту дачу с остатками дровяных джамалунгм. В объявлении так и было написано. Дача с дровами. Осталось примерно 5 кубов. И принцип – никогда в жизни не покупать больше 3.